Всем привет, дорогие друзья! Наконец-то я добрался до речки. Вот. Иду сейчас ловить живцов. Мы с вами находимся на реке Алдан, в Усьмайском районе, поселок Усьмая. Вот. Все, на реке, видите, наледь на Алдане. Идем тестировать палатку, которую я купил, и попробуем поймать живцов. Это наш поселок Усьмая, по левой стороне реки Алдан. Нам еще вон туда уходить. Погода сегодня приблизительно 25-27 минус. Погода ясная. Так, еще немного осталось. Не знаю, лед где-то сантиметров 40, наверное, уже. Полностью сверло уходит. Это река Алдан, декабрь. Ну что, сегодня будем сидеть прям, скажем так, в луже. Ну что сделать? Надо живцов ловить. Ну вот, я думал, палатку поставлю. Вчера-то наледи не было. А сегодня уже все. С утра уже парит. Даже, друзья, не знаю, с чего начать. Или удочку закинуть, или палатку открыть. Потому что пока солнце еще светит, чтобы видно было. Так. Давайте я сейчас открою палатку, покажу. И мы будем рыбачить. Ну что, друзья, засекайте время, за сколько я соберу палатку Медведь Куб 4 трехслойная. Ну вот она. Пожалуйста, можно одной рукой, если видно. Вот в таком чехле идет. Такой квадрат идет для печек. Ну, это для газообменника. Вот. Ну, вот она, палатка наша. Сперва дергаем середину. Вот так. Потом уже по бокам. Ну все, вот она и в сборе. Так она выглядит примерно. Поправить здесь надо. Вот. Все. Ничего сложного. Вот так она выглядит. Пожалуйста.
Так, ну давайте вовнутрь зайдем. Вот так она выглядит внутри. Пожалуйста. Краткий обзор, друзья. Краткий обзор сделаю. Информацию можете найти в ютубе. Считаю я 1,79 м, 1,80 м. Еще расстояние у меня остается. Вот широкое. Есть карманы по 4 углам. Вот. Есть, как говорил, окошко отлепляется здесь. Туда прилепляется пластина. Вот такая вот. Тоже она на липучках идет. Это убирается. И сюда вот это вот. Все. Для газообменника. Для буржуйки надо будет больше сделать и металлическим обшить чем-то, чтобы сохранить. Вот. Так. Потом у нее имеется 2 двери. Вот одна дверь. Вот вторая дверь. Тоже удобно, чтобы через друг друга не перелазить. Открыл. Также имеется карман. Второй карман. Вот здесь дышащая сторона. Вот, то есть углекислый газ, все остальное посюда должен, по идее, выходить. Это очень важно для меня. Сейчас очень много газовых оборудований, очень опасно, так что будьте внимательны, чтобы не задохнуться. Палатка должна быть дышащая. Здесь у нас труба идет, ну а здесь замок для притока воздуха. Вот. То есть закрывается, открывается. Вот он, замок снизу идет, чтобы свежий воздух поступал. Ну вот, трехслойка. Вот так вот в палатке внутри. Она очень большая. 2 метра или больше 2 метров по длине, по ширине палатки. Ну, это тоже вы можете посмотреть в ютубе. Хабы, как говорят, железные здесь идут, металлические, то есть крепкие. Вот окошко есть. Ну, для притока воздуха тоже. Вот. Ну так она вот выглядит изнутри. Не знаю, подробно я объясняю, не подробно. Но для меня пойдет. Вот. Я 1,79 м, 1,80 м. Вот высота есть. То есть, вот, пожалуйста. Можно рыбачить, можно ходить, спину поразмять. То есть палатка на 4 людей рассчитана. Но здесь вдвоем будет комфортно, если печка. Вот здесь печка будет. Здесь раскладушка. Здесь раскладушка. Каждому по двери. Полы теплые, тогда будет вообще шикарно. Ну вот все, ребят. Краткий обзор палатки Куб 4 Медведь. Так, ну нам пора уже удочку закидывать. Вот так она выглядит, палаточка. Такого цвета. Так, вертыши продаются отдельно. Это что при сильном ветре цеплять и в лед закручивать. 500 рублей стоит вроде 4 штуки. Вот у нее идет юбка, чтобы снегом засыпать. Она идет, сказать, по квадрату этому, по палатке, по периметру. Снег сюда засыпаешь ее полностью. И она стоит и температуру держит. Палатка влагонезащищенная. То есть летом дождь она будет пропускать.
Продается отдельная накидка, накидывается, и можно летом пользоваться. Но летом лучше купить летний вариант. Это все-таки зимний вариант, трехслойка. Ну вот так вот. Так, печки у меня нету, есть буржуйка. Потом на следующую рыбалку я, наверное, буржуйку сюда как-нибудь поставлю. И мы уже при минус 40 попробуем порыбачить и уже там посмотрим внутреннюю температуру. Все, друзья, сейчас попробую закинуть удочку. Постараюсь. Сами прекрасно видите, наледь. Вот. Вчера наледи не было. Ну, вчера и улова-то такого не было, если честно. Так, живые нет. Вчера здесь на мормышку клювало. Прям хорошо так, но никого не вытащил. Вытащил на блесну, на убийцу окуня, одного ерша. Вот, и на этом все. Так, заряжу я пока одну мормышку. Сделаю такую вот разноцветную приманку. Вот. Желательно сегодня, конечно, мне поймать живцов, чтобы я уже мог поставить тычки на налима. Так, солнце светит. Начинаем наш процесс. Так. Начинается процесс. Ой, слушайте, здесь и глубина-то оказывается совсем малюсенькая. Так, что делаем? Я, наверное, на ящик поставлю свою удочку. Так, а здесь все-таки вода. Так, и мы отсюда, наверное, будем рыбачить. Так. Где-то так, наверное, мы фиксируемся. Примерно. Угу. Ну что, попробуем что-нибудь поймать. Так, друзья, есть ёршик. В принципе, на кого мы охотимся сегодня, это на ерша. Так что потихоньку рыбалка идет. Ну что, разбираем палатку, засекаем время. Убираем бока. Ну вот и все. Вот и все, друзья. Она разобрана.
все. Ну вот такая палатка. Медведь Куб 4. Пожалуйста, собрал. Один, без помощи посторонней. Вот чехол ее. Вот одной рукой поднимаю. Пожалуйста. Купил я ее за 13 400 в Якутске в магазине Рыболов Папаяркова. Так что, кому интересно, можете через интернет узнать. Палатки быстро просто разошлись. Они вот недавно только привезли их по зимнику. Быстро раскупились. И вот мы тоже успели купить. Ну вот, друзья, на этом все. Лов живца и как буду тычки ставить, это будет в следующем видео. Собираемся мы. Пойдем до дома. Я думаю, видео для кого-то было полезным. Кто хочет купить палатку. Так, все. Собираемся мы домой. Заканчиваем нашу сегодняшнюю рыбалку. Ну, у нас сегодня был просто обзор палатки. Вот, как она собирается в открытой местности. Сейчас мы все это дело потащим до поселка. Так, поймал я одного ёршика. И вчера я одного ёршика поймал. Это уже 2 штуки. Завтра я пойду в другое место ловить ершей. Так, это у нас будет заправка на тычки. И потом вы все увидите. Увидите тычки. Ну все, дорогие друзья, до новых встреч. Всем пока.